Доброе утро, девочки, мальчики. Развела я уже клей. Сейчас он у меня набрякнет. И буду обклеивать свой камин. Господи, уже третий ролик я вот это за камин свой разговариваю. Как будто бы... Ну, для меня это так радостно. Я уже одно и то же постоянно говорю. Ну, я же процессом говорю. Вот сейчас я варю борщец с капусточкой. Вот, зажарочку уже сделала. Осталось капусточку закинуть. И буду делать еще пирог. Тоже с капустой. Капустный день у нас называется. Ну, что-то пирога такого захотелось. Тесто будет у меня не как тесто, а жидкое. Вот, у меня формочка есть красивая. Вот, спеку торт с капустой. Мне Сережа тоже любит. Сережа, он тоже занимается, разобрал свой ножик, который на кнопочке делает. Ну, ковыряется. Что-то надо делать. Вот так. Погода у нас обалденная. Так тепло на улице. Аж снег такой, знаете, мокрый, аж рыхлый такой вот. Ну, очень тепло, очень хорошо. Вот. Ну, такие-то вот дела. Все, девочки, потом встретимся. Так, девочки, вот тушу я капусточку. Перчик красненький, острый, зелененький. И такой модный перец черный. Короче, эту капусту тушу. Делать буду, я уже говорила, пирог хочу сделать с капустой. Вот в этой формочке новой своей. Я еще на ней ни разу не пекла. Тут, получается, ручечки такие железные внутри. Вот это Сережные инструменты. Вот в ней хочу попробовать. Я, кстати, капусту тоже люблю, вот жареную, тушеную. Ну, тут я много ее, кстати, так жарю. Поэтому и на этот хватит, и на пирог, и так покушать. Ну, как-то так, девочки. Сейчас буду уже, господи, начинать. Клей развела. Вот. Буду уже обклеивать свой каминчик. Работа еще впереди. Что-то я каждый день у плиты стою. Что? Боже. Сережа поел, лег спать. Рони наелся. Сварила перловую кашу с копченой колбасой. Накормила, они так хорошо поели. Потом сварила же борща. Сергей говорит возьми, говорит, борща им насыпь. Боже, на голове я тут такая уставшая. Так, девочки, мальчики, приготовились все. Сейчас мы вам покажем уже сделанный наш камин. Уже полностью зелень, уже ничего добавлять не нужно. Кто стоит, сядьте. Кто или ляжьте и держите кулачки. Та-дам! Да-да-да, вот так вот. Это мы сейчас просто без света вам показываем. Сейчас мы свет включим. Вот так. Сережа, включи свет, пожалуйста. Ну, мы включили сразу гирлянды, чтобы вам было видно. И вот так вот наш камин. Посмотрите. Ну, это мы так поставили для красоты, покаместь. Вот такие у нас узорчики, видите? Потом вот у нас такие мы купили, блестящие, золотом. Гирлянда. Уголочки вот такие мы поставили, приклеили. В общем, столешницу мы сделали клейкой и бумагой. Вот такой у нас камин, девчонки. Как вам? Пишите комментарии, мне очень важно ваше мнение, понравилось вам или нет. Мы старались, у меня Сережа вообще молодец. Я сегодня сама обои вот эти вот обклеивала и внутри этот топку. Ну а Сережа уже вот эти все палочки обклеивал, столешницу. Вот так вот. К Новому году, конечно, я буду украшать камин чуть-чуть по-другому. Поставили так, чтобы вам было, ну, не пусто, а интересно, что хоть что-то стоит. Девочки, мальчики, пишите комментарии, пожалуйста. Будет мне приятно, и Сереже будет очень приятно.
Даже если плохие комментарии, нам все равно будет приятно. Мы будем знать, какие наши косяки. Так, девочки, хочу вам сейчас сказать, сколько мне обошелся этот камин. Кому интересно, вот, да, потому что, как бы, у нас ничего, никаких материалов нету. Сразу говорю, коробку я нашла возле подъезда. Потом столешницу и боковушки камина тоже на улице кто-то вынес, поставил. Деревянную вот эту вот полироль. Я ее тоже забрала. Вот. И вот что мы купили, сколько мне обошелся камин. В общем, слушайте, клей обойный. Я обклеивала обоями камин. Рулон стоит 150 рублей. Клей, который я клеила, картонный кирпичик. Одна баночка у меня всего лишь ушла. Я показывала в ролике, в этом же, да? Нет, перед этим ролике. Баночка стоит 55 рублей. Мне ее хватило. Ровно бутылочка. Потом плинтус, который мы покупали на камин. Одна эта полоска стоит 98 рублей. Потом плинтус, который с узором, вот эта вот где столешница, стоит 194 рубля. И этот плинтус, который над топкой золотистым, он стоит 232 рубля. Это все мы покупали, вот это вот все покупали мы в магазине Леруа Мерлен. Так, потом пенопласт, который идет у нас на поддон. Вот это вот, на чем стоит камин. Вот, он такой же толщины, такой плотный, хороший. Стоит 221 рубль. Вот. Обои, рулон у меня ушел. С кирпичиком. Ну, мы один и купили. 185 рублей. Вы знаете, кстати, я хочу сказать, вот там в магазине, в любом, это очень большой выбор обоев, да. И среди них как-то оно теряется. Нужно просто смотреть и искать по цене. Я его еле там, в принципе, и увидела. 185 рублей всего лишь рулон обоев. У меня еще осталось. Господи, хоть второй камин делай, потому что у меня еще половина пенопласта осталась для поддона. Вот. Ну, конечно, плинтусы вот эти вот, они у меня вот такие маленькие кусочки поставались. Так, потом эмаль аэрозоль я покупала, который пшикает. Кирпичик я красила. Вот, 131 рубль баночка стоит. Но опять же таки, я купила этот. Кто-то захочет просто краской покрасить. Все варианты хороши. И клей монтажный мы купили 98 рублей. Это мы плинтуса приклеивали. Итого у меня на этот вот камин ушло 1364 рубля. Девочки, недорого. 1364 рубля. Это мелочи. Я их за один раз трачу, непонятно вообще на что. Вот. Так что, девчонки, у меня уже мысль сделать еще один камин. Но если у меня найдутся такие материалы, как бы у меня много чего осталось, да, только докупить плинтуса. Вот, если получится, да, мы сделаем в подарок камин. И сделала я для камина, смотрите, какую. Вот с этой моей блескучей. Вот у меня рулончик Кристина, который подарила. Вот такой бантик. Вот. Я хочу его просто, наверное... Ну, тут я немножечко вот так вот клеем заделаю вот так. Вот, видите, камушек у меня такой. Он такой был с зажимками. Вот зажала я. В общем, я хочу его приклеить сбоку, там где-нибудь возле топки на камине. Он такой красивый, блестящий. И в магазине Леруа Мерлен, это идею там я увидела. Вот такие банты красные, желтые, именно с этой ткани. И белые такие, да, они такие дорогие. Блин, сколько же они стоят? Я еще как глянула, думаю, я охренела, ни хрена себе. Вот этот бант столько стоит. И забыла, блин, сколько он стоит. Мы же когда приехали домой, я его уже вчера так набросала, так прижала, думаю, что получится. И у меня получился такой же самый бант, как они продают. Представляете? Точно. Поэтому не надо покупать. Мне еще на 10 бантов таких хватит. Все, девочки.
все вам рассказала, сколько мне обошелся камин. Пишите комментарии. Потом уже, когда я буду украшать комнату, квартиру к Новому году, конечно, будет красивее и интереснее, потому что у меня очень много всего, чтобы украсить. Ну, еще пока рано украшать, поэтому хвастаюсь тем, что есть. Все, девочки, всем спокойной ночи. Я вас всех люблю, уважаю, целую. Все. Пока-пока-пока.